Для кладоискателей кадр. Найти бы такой сундучок с пиастрами золотыми. Хочу показать вам автомобиль Ниву, которую купили за 60 тысяч. За эти полгода Нива прошла почти что 5000 километров по бездорожью. По лесам, по полям, рыбалке и так далее. Значит, в каком она состоянии, что с ней произошло? Состояние у нее практически не изменилось. Она все в таком же классном рабочем состоянии, как и была. Пока с ней ничего не делалось. Ну, какие-то такие вот косяки не убирались, ржавчинки и так далее, ничего не делалось. То есть, как было, все так и осталось. Мешки с картошкой грузились. Тут тоже ничего не изменилось. Помпа с виду как бы новая, но ее не меняли. Была куплена уже с такой помпой. Люфтик есть маленький-маленький. Можно сказать, это вообще фигня. Единственный сейчас косяк появился недавно совсем. Вообще буквально недавно. Это вот здесь появилось масло. Вы видите. То есть, скорее всего, сальничек полуоси накрылся. Надо будет его менять. Меняется сальник или даже полуось в сборе очень легко и быстро, даже в полевых условиях. Это, конечно, если все хорошо катит. Если нет, то меняется просто легко, но не очень быстро. Замену подшипника задней полуоси в полевых условиях я делал 2 раза, поэтому знаю, о чем говорю. Правда, съем и установку самого подшипника приходилось производить в ближайшем селе. Со снятой полуосью я добирался пешком и на попутках до ближайшего села и потом менял. Во 2-й раз было легче, так как в запасе уже у меня был сальник и подшипник, поэтому магазин автозапчастей мне уже не нужно было искать. Теперь процесс подробно. Домкратим, подставляем для страховки пенек. Откручиваем и снимаем колесо. Снимаем барабан. Как снимать барабан, у меня есть очень подробно видео про замену задних тормозных колодок. Обязательно посмотрите, потому что там есть некоторые нюансы. Откручиваем вот эти 4 гайки с болтами. Расфиксировали отверткой болты. Вытаскиваем полуось. Если полуось не идет, то прикручиваем колесо к полуоси диском наоборот и рывками тянем на себя. Если опять не пошло, то можно пробовать бить в колесо ногами с обратной стороны. Но для этого автомобиль должен быть устойчив на пне. Если машина упадет, то в принципе встанет на колесо, даже если полуось частично выйдет. Просто ее закусит в чулке моста. Но авто при этом сильно опустится к земле и может придавить. Точно так же полуось закусывается, когда она вылетает на ходу и автомобиль не падает, а продолжает свое движение. Это дает шанс быстро без аварийной остановки. Кстати, между фланцем балки и щитом тормоза установлено резиновое уплотнительное кольцо. Заодно можете проверить, есть оно там или нет. Если нет, это, конечно, не критично, но если у вас есть возможность купить и вставить это кольцо, то лучше так и сделать. Теперь вытаскиваем сальник и меняем его на новый. Вставляем полуось и все устанавливаем на место в обратном порядке. Сложного вообще ничего нет. Если все под рукой и все легко снимается, все катит, то на это уходит 30-40 минут. Вот оно счастье велосипедиста. Длинный спуск. Кстати, видите, как запаска лежит? На старых Нивах запаска лежит правильно. В нее можно наложить еще кучу всякого барахла. Сейчас уже запаска наоборот ставится. В общем, полгода прошло. Все отлично. Сделал я такой небольшой отчет по этому автомобилю. И еще есть одна интересная фишка. Дело в том, что у человека есть еще один автомобиль. Вы видели, на чем мы ехали за этим автомобилем. Это был Сан-Кьонг. Сейчас я его вам покажу. Вот он, красавец, Сан-Кьонг. Так вот, фишка в том, что этот Сан-Кьонг почти не используется. Ну так, маленько по магазинам и все. В общем, стоит и пылится. Временами протирается. То есть получается, как бы автомобиль, купленный за 1 000 000, ну сейчас он где-то 1 000 000 стоит, как бы бесполезен. Все дела и поездки на 90% совершаются именно на той дешевой Ниве.
Вот так вот. Ну а поначалу были попытки поехать в горы, в лес на этом автомобиле. Но в связи с тем, что появился некоторый страх поцарапать автомобиль, немного его, так скажем, помять. В общем, дороги в горах не для этих автомобилей. Слишком уж дорогая у них покраска. В основном это, конечно, для более таких полевых условий, где машина не будет царапаться, не будет биться. В общем, для грязи, ну, не для узких мест. С коробкой, с раздаткой, с мостами, как проблем не было, так и нету. Вибраций нету, все отлично. Карданы тоже вибрации не дают. То есть, как изначально было, все заменено. Там крестовинки, по-моему, карданчики были заменены. И все так и осталось. В общем, все идеально. Если кому-то интересна статистика, то Сан-Кьонг за 3,5 года проехал 25 тысяч километров. За последние полгода меньше 1000 километров. Но это потому, что у хозяина Сан-Кьонга всегда была вторая машина под рукой, какая-нибудь Нива. Ну и к тому же, если человек целыми днями работает, ездить у него особо времени нету, а если он едет в лес, а лес находится практически за забором, то сами понимаете, что 25 тысяч это достаточно большой пробег. Я, например, 25 тысяч намотал за 2,5 года. Вот так вот. Нормальное масло. Класс. Вообще расход масла какой идет на 1000 километров? Или на 10, или от замены до замены? Грамм 100. То есть вообще нету расхода нифига? Ну, есть маленько, если притопишь маленько. Ну, то есть, короче, нормально. Нормально. Если А компрессию, 90, то... компрессию не мерил? Нет. Нет, да. Её Ну, видно. чувствую. Если она не трясется, то компрессия нормальная. То есть видно, что Ну, нормально. конечно. Слышно же, если что-то начинает двигатель, значит что-то не то. Если начинает трясти, значит компрессию проверяешь. Если разность единичка, то уже или больше единиц, то уже начинает сама, ну, подкраивать. Короче, тебе как специалисту компрессию не надо мерить, ты и так все видишь и слышишь. Понятно. Сейчас смеемся, стал закрывать заднюю дверь, нажимаю, а она не идет. Нифига себе. Новые поставил. Упоры вообще не закрываются. Включи фонарь, смотри, как задний. Да, я его показывал. Проблема, Да, да. понял, ну, всё, Я его показывал в прошлый раз. Просто я удивился. Упоры. Это мне надо со всей силы, со всей дури закрывать. Вот те и упоры. Но я думаю, вы помните, что вот этот сайлент-блок, его поменяли вместе с осью, вот с этим вот болтом здоровым, потому что здесь был болт этот погнут. В видео я показывал, говорил об этой проблеме. Вот, сейчас все здесь просто идеально. Старый сайлент-блок тоже весь абсолютно рабочий. Так, больше здесь ничего не менялось. Эти сайлент-блоки тоже в отличном состоянии. Ничего не менялось, как было куплено, так все и осталось. Вот эти обе шаровые опоры были заменены. Ну, заскрипели, их поменяли. А те с правой стороны шаровые опоры все еще живые. А это я вам показываю вариант с задним сиденьем. Сразу же автомобиль преображается. Красавец. Другой автомобиль, да? В очередной раз иду на Каверзинские водопады. В прошлый раз я до большого водопада не дошел, был только на маленьких водопадах. И попробую пройти еще до университетской пещеры. Все, начало путешествия. Интересный факт. В прошлой поездке на этом авто я брал с собой на всякий случай свой зеленый чемодан. В нем у меня есть все необходимые запчасти на такой случай для карбюраторной Нивы. Чемодан так ни разу и не пригодился. А в эту поездку я его не взял. И вот, Нива заглохла на трассе. Хорошо, что все обошлось простой чисткой, но могло выйти из строя что-то связанное с системой зажигания. На трассе, конечно, можно попросить людей взять авто на прицеп и доехать до дома, до магазина и так далее. Да можешь не подводиться, ты что это взялась? Машинка заглохла, контактики почистили, сейчас заведется.
Чаечка. А если вы далеко в лесу, в горах, в болоте, да еще к тому же совершенно один, кому интересно, тот может посмотреть мои видео про то, что желательно брать с собой в путешествие туда, где вам на помощь никто не придет, для инжекторной и для карбюраторной Нивы. Там есть список самого необходимого, что чаще всего выходит из строя. И не только список, я все там показываю в натуре. Ракета. Причина отсутствия искры. Вышла из строя свеча зажигания. Вышел из строя высоковольтный свечной провод или центральный провод катушки зажигания. Загрязнились, прогорели контакты в трамплере. Это как раз был наш случай. Вышла из строя катушка зажигания. Выход из строя коммутатора или датчика холла. Это для электронного зажигания. Плохой контакт коммутатора с массой. Окисление. Это частая причина. Кстати, после мойки двигателя может пробить коммутатор и не только, если его не просушить. Есть вероятность пробития и при прохождении брода, если все подкапотное пространство залито или забрызгано водой. Поэтому я с собой в тайгу вожу 2 коммутатора в запасе. Они еще и по причине брака неожиданно выходят из строя. Пробила крышку трамблера, бегунок, пробила конденсатор. Такие причины, как плохое соединение контактов проводки, например, на катушке зажигания, плохая масса, предохранители, накрылся аккумулятор, генератор, замок зажигания, ремень ГРМ и тому подобное я не перечисляю. На инжекторной Ниве примерный аналог того же самого, что на ней установлено из этого списка, что я уже перечислил. Провода, модуль зажигания смотреть плюс, главное реле, выход из строя датчика положения коленчатого вала. Вот именно его надо иметь обязательно в запасе. Только смотрите, чтобы датчик положения коленчатого вала был качественный и подходил обязательно к вашему автомобилю по маркировке. Для преодоления глубоких бродов в реках лучше всего генератор перенести наверх. Ну на этом все, наверное. Счастья, здоровья всем. Такой коротенький обзорчик информативный. До свидания.